Александр Пушкин, монах, читает Павел Бесенин. Песнь первая. Святой монах, грехопадение, юбка. Хочу вас Как дух нечистый ада Оседлан был бродатым стариком, Как овладел он черным клубаком, Как он втолкнул монаха грешных в стадо. Певец любви, фернейской старичок, к тебе, Вольтер, я ныне обращаюсь, куда? Скажи, девался твой смычок, которым я в жандары, в жандарке восхищаюсь, Где кисть твоя? Скажи, уже ли век их ни один не найдет человек? Вольтер, Султан французского парнаса, Я не хочу седлать коня пегаса, Я не хочу из наделать дам, Но дай лишь мне твою золотую лиру, Я буду с ней всему известен миру. Ты хмуришься и говоришь «не дам», А ты, поэт, проклятый Аполлоном, Испачкавший простенки кабаков под геликон, упавший в грязь с вильоном. Не можешь ли ты мне помочь, Барков? С усмешкою даешь ты мне скрипицу, судишь вино и музу по пол девицу, последуй лишь примеру моему. Нет, нет, Барков. Скрипницы не возьму, Я стану петь, что в голову придется, Пусть как-нибудь стих за стихом польется. Не вдалеке от тех прекрасных мест, Где дерзостный восстал Иван Великий, На голове золотой, носящий крест, В глуши лесов, в пустыне мрачной, дикой, был монастырь в глухих его стенах под старость лет один седой монах. Святым житьем молитвами спасался и дней к концу спокойно приближался. Наш труженик не слишком был богат. За пышность он не мог попасть в ад. Имел кота, имел псалтырь и четкий клобук стихарь, да что в зеленой водки, зашедший в дом, где мирно жил монах. Ни золото увидели бы вы горы, ни мрамор там прелестил бы ваши взоры. Там не висел Рафаэль на стенах, увидели бы вы стул об трех ногах. Да в уголку скамейка в поларшина, на кой и спал, и завтракал монах. Там пуховик над лавкой не вздымался, хотя монах, он в пухе не валялся, меж двух простынь на мягких тюфиках. Весь круглый год святой отец постился, весь божий день он в келье провождал-ждал, помилуй мя, в полголоса читал, ел плотно, спал и всякой час молился. А ты, монах, мятежный зуд, красней теперь, коль ты краснеть умеешь, коль совести хоть капельку имеешь, краснее ты, богатый карамелит, и ты стыдись. Печерской лавры житель, Сердец и душ смиренный повелитель, но, Лира, стой, далеко занесло, уже меня противоря сокровения. Бесись, попов, не наше ремесло, бесить, скажу, не наше ремесло. Панкратий жил счастлив в уединении, надеялся увидеть вскоре рай. Но ни один земли безвестный край защитить нас от дьявола не может. И в тех местах, где черный сатана, под стражею от злости когти гложет, узнали вдруг, что разгорожена к монастырям свободная дорога. И вдруг толпой все черти поднялись по воздуху, на крыльях понеслись, иной в Париж к плешивым картизианцам, с копейками, с червонцами полез тот Ватикан, к брюхатым итальянцам, бургонского и макарони нос. Тот девкою с прилатом повалился, тот молодцом к монашкам и пусть спустился, и слышал я, что будто старый поп, одной ногой уже вступивший в гроб, двух молодых венчал перед налоем, черт прибежал, амуров с целым роем, и вдруг дьячок — накрылась, схрапел. Поп замолчал, на девицу глядел, а девица на диакона глядела, у жениха кровь сильно закипела, а без всех их себе же в ад повел. Уж темна ночь, на небеса всходила, Уж в городах утих вседневный шум, Луна в окно монаха осветила, В молитвенник весь устремился ум. Панкратий наш, Никола пред иконой, Со вздохами земные клал поклоны, Пришел молок. Так дьявола зовут. Панкратия под черной ряской скрылся, Святой монах молился уж, молился, вздыхал, вздыхал, а дьявол тут как тут. Бьет час, молок не хочет отцепиться, бьет два, бьет три. Нечистый все сидит, уж будешь и мой, он сам с собой ворчит, а наш старик уж перестал креститься. На лавку сел, потер глаза, зевнул, с молитвою три раза протянулся, зевнул опять и чуть-чуть не заснул. Однако ж нет. Панкратий вдруг проснулся и снова без монаха соблазнять. Чтоб усыпить, Боброва стал читать, Монах скучал, монах там удивился. Век не зевал, как Богу он молился — но нет уж сил, кресты, псалтырь, слова, все позабыл. Седая голова, как яблоко, по груди покатилась, со лбу рука в колени опустилась, молитвенник упал из рук под стол. Святой вздремал, схрапел, как старый вол. Несчастный, спи! Панкратий вдруг проснулся, взад и вперед со страхом оглянулся, перекрестясь, с постели он встает, глядит вокруг. Светильно нагорело, чуть слабый свет вокруг себя леет. Что-то в углу как будто забелело. Монах идет. Что ж, юбку видит он. Что вижу я? Или это только сон? Вскричал монах, остолбенев, бледнее. «Как? Это что?» И, продолжать не смея, как вкопанный, пред белой юбкой стал. Молчал, краснел, смущался, трепетал. Огню любви, единственная преграда, любовника, сладчайшая награда и прелестей, единственный покров, о юбка! Речь к тебе я обращаю, строки сии тебе я посвящаю. А душеви, перо мое, любовь, люблю тебя, о юбка дорогая, когда меня под вечер ожидая Наталья, сняв парчевый сарафан, тобою лишь окружив тонкий стан. Что может быть тогда тебя, милее, и ты, виясь вокруг прекрасных ног, струи ручьев прозрачнее, светлее, касаешься тех мест, где юный Бог покоится меж розой и лилеей, или, как филон, захлоя хлоей побежав, прижать ее в объятия стремится, зеленый куст тебя вдруг удержав, она должна стыдясь, остановиться. Но поздно все, Филон, ее догнав, с ней на траву душистую валится, и пламенно дрожащая рука счастлива любовью пастуха тебя за край тихонько поднимает, она ему взор томный ослабляет, и он, но нет. Не смею продолжать, я трепещу, и сердце сильно бьется, и, может быть, читатели, как знать, и ваша кровь стремлением страсти льется, но наш монах о юбке рассуждал не так, как я. Я молод, не пострижен, и счастьем немало не обижен. Он не был рад, что юбку увидал, и в тот же час смекнул и догадался, что в когти он нечистого попался. Песень вторая. Горькие размышления, сон, спасительная мысль. Пока месь ночь еще не удалилась, Пока месь свет лила еще луна, То юбка все еще была видна. Как скоро ж твердь зарею осветилась, От взора вдруг сокрылась она, А наш монах, увы, лишен покоя. Уж он не спит, не гладит он кота, Не помнит он церковного налоя, со всех сторон — Панкратию беда. Как? Мыслит он, когда? И собачонки в монастыре и духа нет в моем, Когда здесь и век не видывал юбчонки, Кто мог ее принесть ко мне же в дом? Уж мнится мне. Прости, владыка, в том, Уж нет ли здесь, страшусь сказать, Девчонки, мнах краснел, и делать что не знал. Во всех углах, под лавками искал, все тщетно. Нет, ни с чем старик остался, зато весь день, как бледная тень, тоскался. Не ел, не пил, покойно и не спал. Проходит день, и вечер наступая, зажег везде лампады и свечи уже монах с головы клобук снимая, ложится спать. Но только что лучи луна с небес в окно его пустила, И юбку вдруг на лавке светила. Зажмурился встревоженный монах, И, чтобы не впасть кое-как во искушение, Хотел уже навек лишить зрения. Лишь только бы на юбку не смотреть, Старик кряхтя на бок перевернулся и в простыню тепленько завернулся, сомкнул глаза, заснул и стал храпеть. В тот час молок вдруг в муху превратился и полетел жужжать вокруг него. Летал, летал, по комнате кружился и на сел монаха моего. Панкратия вновь он соблазнять пустил. Монах храпит, и чудный видит сон. Казалось ему, что средь долины Между цветов стоит Падемир Тамон, Вокруг него сатиров, фавнов, сон. Иной смеясь льет в кубок пенный вины, Зеленый плющ на черных волосах И виноград на голове висящий, И легкий фирс у ног его лежащий. Все говорит что вечно юный вах, веселье бог, сатира покровитель другой, надув пастушечью свирель, поет любовь. И сердце повелитель одушевлял его веселую трель. Под липами там пляшут хороводом толпы детей и юношей и дев, а далее ветвей под темным сводом. В густой тени развесистых дерев на ложе рос, Любовью распаленные, чуть-чуть дыша. Весельем истощенные, среди радости и сладостных прохлад, Обнявшиеся любовники лежат. Монах на все взирал сметенным оком, то на стакан он взор и обращал, то на девиц глядел, черниц со вздохом, плешивый лоб с досадою чесал, стоя, как пень, и рот в сожень разинув, и вдруг, в душе почувствовав кураж, и на бикрень зерясь клобук надвинул, в зеленый лес, как белоусый паш, как легкий конь, за девкою погнался. Быстрее орла, быстрее звука лир, при лестнице летела, как зефир, но наш монах Эол пред ней казался, без отдыха за новой дафной гнался. «Не дам!» — ворчал я промаха в кольцо, но леший вдруг, мелькнув из-за кусточка, панкратья хватит! Евчонкою в лицо, и вдруг исчез приятный вид Лесочка, ручья, холмов, и нимф не видит он. Уж фавонов нет, спорхнул и купидон, и нет следа красоточки прелестной. Монах один в степи глухой, безвестной, хмуря взор темнеет небосклон, вдруг грянул гром. Монаха поражают, панкраки, ах! И вдруг проснулся он. Смущенный взор он всюду обращает на небесах, как яханты горя, уже восток румянила заря, и юбки нет. Панкратий встал, умылся, и, помолясь, он плакать сильно стал, сел под окно и горько горевал. Ах, Думал он, по что ты прогневился, чем виноват владыка пред тобой? Как грешником вертит нечистый мной, хочу не спать, хочу тебя молиться тебе, возьму псалтырь. А тут и юбку вдруг. Хочу вздремнуть и ночью сном забыться. Что ж снится мне? Смущается мой дух услышь мое усердное моление, не дай мне впасть, Господь, во искушение. Услышал Бог молитвы старика, и ум его в минуту просветлился. Из бедного седого простяка Панкратий вдруг не в тонны притворился, обдумывал, смотрел, сличал, смекнул и в радости свой опрокинул стул. И как мудрец, кем Сиракус спасался, по улице бежавший босс и гол, Открытием своим он восхищался и громко всем кричал, Нашел, нашел, ну, думал он, От бесов и юбчонки избавлюсь я, и милые девчонки уже меня во сне не соблазнят. Я заживу опять монах монахом. Я стану ждать последний час со страхом и с верою, и все пойдет на лад. Так мыслил он. И очень ошибался. Могущий рок, вселенный господин, панкратием, как куклой, забавлялся. Монах водой наполнил свой кувшин, забормотал над ним слова молитвы, и был готов на грозный ада битвы. Ждет юбки он. С своей же стороны нечистый дух весь день был на работе, и весь в жару, в грязи, в пыли и поте предупредить спешил восход луны. Песень третья. Пойманный бес. Ах, Отчего мне дивная природа каретжего искусство не дала? Тогда по числу парнаского народа Лихая страсть меня не занесла, Чернилами я не морал бы пальцы, Не засорял бумагою чердак и за бюро, как девица за пяльцы, Стихи писать не сел бы я никак. Я кисти бы взял бестрепетной рукою И Выпив миг шампанского стакан, Трудиться встал я жаркой головою, Как цициан или пламенный албан, Представил бы все прелести Натальи. На полную грудь спустил бы прядь волос, в круг головы венок душистых роз, в круг милых ног одежду резви Италии, стан обхватил киприды пояс злат, и кистью был счастливей и остократ. Или краски б взял Вернетта, или Прусина, Волной реки струилась бы холстина, На небосклон палящих южных стран Возверши ночь, задумчивой луною Представил бы над серою скалою В круг коей бьет шумящий океан. Высокие, покрытые мохом стены, И там в волнах, где дышит ветерок, На серебре в круг скал блестящей пены Зефирами колеблемый челнок Нарисовал бы в нем я Кантемиру, ее красы и рад бы бросить лиру, от чистых мус навеки удаляясь, Но Рубинсоном на свет я не родился. Не рисовать я рифмы плесть спустился, Мартынов пусть пленяет кистью нас, А я вновь взмастился на парнас, Исполнившись и ройскою отвагой Опять беру черенильницу с бумагой. И стану вновь я песни продолжать. Что делает теперь седой Панкрати? Что делает и враг его, косматый? Уж перестал Феб землю освещать, Со всех сторон уж тени налетают, Туман сокрыл вид рощиц и лесов, Уж кое-где и звездочки блистают, Уж и луна мелькнула сквозь лесов, Ни жив, ни мертв сидит под образами Чернец, молясь обеими руками, И вдруг бела, как вновь напавший снег, Москвы реки на каменистый брег, как легкая тень. В глазах явилась и юбка, монах встает, как пламень покраснев, как моленький прелестный ала губка схватил кувшин, весь гневом возгорев, и всей водой он юбку обливает. О чудо! В миг сей призрак исчезает. И вот пред ним с рогами и хвостом, как серый волк, щетиной весь покрытый, как добрый конь с подкованным копытом, предстал молок, дрожащий под столом, с головы до ног, облитый весь водою. Закрыв себя подолом епанчи, Враща глаза, как фонари в ночи, «Ура!» — скричал монах, с усмешкой злою. Поймал тебя, подземный чародей, ты мой теперь, не вырвешься, злодей. Все шалости заплатишь головою, иди в бутыль, закупорю тебя, сейчас ее в колодец брошу я. Ага, мамон, дрожишь передо мною, ты победил. Почтенный старичок так отвечал смирнёхонько молок. Ты победил, но будь великодушен. В гнилой воде меня не потопи. Я буду век, зато тебе послушен. Спокойно ешь, спокойно ночью спи. Уж соблазнять тебя никак не стану. Все так, все так. Да полезай в бутыль. Уж от тебя, мой друг, я не отстану. Ведь плутни все твои я не забыл. Прости меня, доволен будешь мною, богатство все польют к тебе рекою, как банково я знать тебе пущу, достану дом, куплю тебе кареты, придут к тебе в переднюю поэты, всех кланяться заставлю богачу, сниму клобук, по моде причешу, все применяв на длинный фраг с штанами, поскачешь ты гордиться жеребцами. Народ, смеясь, колесами давить и английской каретой всех дивить. Поедешь ты потеть у Шиловского, за ужином дремать у Горчакова, к Нарышкиной подправливать жилет – потом все знать, с министрами, с князьями, ведь будешь жить, как с кровными друзьями. Ты позовешь на пышный свой обед, не соблазнишь. Тебя я не оставлю, без дальних слов сейчас в бутыли иди. Постой, постой, голубчик, погоди, я же он тебе и красных дев доставлю. Проклятый бес, как! и в моих руках. Осмелился ты думать о женах? Смотри, какой! Но нет, работник ада, ты не прельстишь. Панкратия суетой, за все, про все готова уж награда. Раскайся, служитель беса злой. Минуту дай с тобою изъясниться, оставь меня, не будь врагом моим. Поступок сей наверное, наградится, а я тебя свезу в Иерусалим. При сих словах монах себя не вспомнил. В Иерусалим! Девясь, он бесу молвил. В Иерусалим! Да-да, свезу тебя. Но ну, если так, тебя избавлю я. Старик, старик, не слушай ты молока, оставь его, оставь Иерусалим, лишь ищет без поддеть святого сбока. Не связывай ты тесной дружбы с ним, но ты меня не слушаешь, Панкратий. Берешь седло, берешь щепрак, узду, уж под тобой бодрится черт проклятый готовится на адскую езду. Лети, старик, сев на плечи молока, толкай его и взад, и под бока, лети, спеши в священный град Востока, но помни то, что не на лошака ты возложил свои почтенные ноги. Держись, держись всегда прямой дороги, ведь в мрачный ад Дорога широка.